Было замечательное утро. Все спали, как вдруг... Пип, пип, пип. Что такое? Божечки, надо вставать, что-то делать. Я же забыла, мы же в Италию летим. Сестра! Что такое? Мы в Италию сегодня летим. Блин! Я же даже не готова. Проснись. Что такое? Да мы в Италию сегодня летим, я забыла совсем. Ай, ладно, надо бежать собираться, а перед этим покушать и все сделать. Фух, ну вот мы и собрались. Надо поесть на картошку, на дорожку. Хотя на картошку тоже хорошо звучит. Ты серьезно? Да. Ай, ешь давай уже свою картошку и поедем. Окей.